Ну вот я уже зашел домой, Надежда Васильевна. Сейчас у нас 7 часов вечера, это после вечернего богослужения. Батюшка Яким проводил, отец Яким. Я буду здесь, а ты мне только Да. Только голос будет. Голос, да, конечно, сейчас. А для чего тогда видеокамера вообще нужна? Нет, брат, ты, лицо твоего, от отрока твоего, я скорблю. Скоро услышим я во мне душе моей. Это вот во время поста великого поется. Разделивши резы моя себе и об одежде моей меташа жребий. Неужели уйдешь ты, не приняв Христа, чтобы дальше во мраке блуждать, божественным призывом пренебрежешь, отвергнув его благодать? Неужели уйдешь? Неужели уйдешь ты, не приняв Христа? Неужели хоть годами я старый седой, и морщины лежат бороздой, во Христе с юным сердцем всегда не старею душой я никогда. Старое сердце юное будет, если Спаситель сам в нем прибудет. Хоть в глазах часто вижу туман, и очков всяких полон карман, но зато око чисто всегда, не затмит его старость никогда. Старое сердце юное будет, если Спаситель сам в нем прибудет. Я от старости стал уже глух, и давно испорчен мой слух. Но для добрых дел я не глухой, отзовусь всегда щедрою рукой. Старое сердце юное будет, если Спаситель сам в нем прибудет. Не печальтесь, что старость придет, пусть Христос в сердце ваше войдет.
Даже если ты старый такой, будешь сердцем всегда ты молодой. Старое сердце юное будет, если Спаситель сам в нем пребудет. Аминь. Умолиться, вот еще бы то умолиться. О, молитва, в жизни Богом ты дана, в скорбной жизни среди битвы поднимала ты меня. Темной ночью я не спал, на коленях все стоял и душою с Богом говорил. Ты услышь меня, мой Бог, среди жизненных тревог. Помоги, я выбился из сил. За окном бушует ветер, хлещет снегом ледяным, и такой же буря в сердце. В этот вечер я томим, но смирившийся в прах со слезами на глазах, я в скорбях Иисуса умолю. О, мой Бог, ты знаешь все, на душе так тяжело, я измучен и почти упал. Боже мой, я жизни вечной, Боже мой, я жизни легкой и беспечной не хочу. Пусть страдания и скорби на пути своем найду. Об одном прошу лишь я, чтоб я чувствовал всегда, как твоя всесильная рука на плечах лежит моих и среди житейских бит ободряет ласково меня. О, молитва, благодарностью горю, прославляю Божью силу, благодать и глубину. Боже, ты в любви святой укреплял дух слабый мой, когда в бурю падал я без сил. К небесам сердечный вздох возносился средь тревог, я в молитве радость получал. Одной тяжело петь. Надо, чтобы обязательно второй голос был. Все, слава Христу. Ой, больше не буду я.